Хрипят березы на ветру, качая ветви. Сережек длинно, скромно вывесив косу, окрест стоят сплошного леса километры. Дрожит гнездо, колышась ветром на весу. Апрельским утром распласталась гладь туманов, водой залиты позаброшенные рвы. Среди светлеющей березовой поляны ростки проснувшейся смарагдовой травы. Весенний день ласкает солнечным дыханием белесоватые лохмотья облаков, и вслед за влажной и звенящей зыбкой ранью встает ярила за петляющей рекой. Трудяги птички убаюкивают дверью, напевный щебет вдохновляет и влечет. Стволы берез прозрачной плачут карамелью, сок животворный непрекаянно течет. Вот-вот